вот школа, в которой уютно всем. А это директор и мудрый, и строгий, который ведет нас по верной дороге, храня от различных невзгод и проблем. Школа, в которой уютно всем. Вот завучи наши в тревогах, в заботе, в учебной, а также в неклассной работе. У них не ни найти недочетов, пробелов, директору помощь и словом и делом. А это друзья, познакомьтесь. Учитель истории, химии, физруки, математики, физик, биолог, А вот литераторы. А это психолог, социальный педагог, логопед, трудовики, библиотекарь, секретарь, учитель пения. Все имеют ангельское терпение. Начальная школа. Учителя весьма ученые. Всех учат мир любить. Писать, считать, задачи сложные решать, математику и мову, и английский по утрам. Все, что только захотите, предоставит школа вам. А это географ, английский, изо, информатика, владеют предметом, методикой ловкой и учат ребят. Преодолівати жизнені уловки. Славний отряд педагогів в строю, Мудрі люди в вчебному краю. Дніпродзержинсь це славне місто, багато в ньому дитсадків, а наш найкращий. Він краплинка і він скликає малюків. Ми тут читаємо і малюємо, співаємо, ліпимо. Майструем и спортом дружим залюбки, бо спрыгни дуже малюки. Вот озабочена смотрит за вхоз, везет она школьный хозяйственный воз, работают рядом: наш дворник, технички, рабочий, электрик, повара и вахтеры. В школе, в которой уютно всем. Кто не любит физкультуру, помогает всем она, чтобы здоровым быть сполна. Физкультура всем нужна. В школе, где уютно всем, и еврики дарим мы в клубе Европы, собравшие все страны в едином полете. В школе, в которой уютно всем. А вот, наконец-то, и наши ребята – Семья живет дружно, пускай не богато. Несчастных у нас не отыщите лиц. Все лучшее детям, таков наш девиз. Творим, сочиняем, танцуем, поем. Музей посещаем, в походы идем. У нас не случайно талантов нечесть. Всех рангов уже победители есть. Школа которой уютно всем.